задорные частушки. Надежда Ильинична, приглашаю вас. Так вы знаете, вы должны были мне сказать, какие я могу сказать. А все, какие вам хочется. Мы же с вами говорили, то, что вы хотите. Я не могу выбирать. Все подряд. Все подряд, конечно. У меня очень много их. Не знаю. Но как только уже будет нам лишнего, мы вам скажем, хватит. Но вы знаете, Надежда Ильинична молодец. Она прочла объявление, набрала мой телефон и звонила мне. И приходила сюда, чтобы найти это место. Я ей очень благодарна. Она ветеран войны. Во время войны она охраняла аэродром, который находился в Москве. Но все равно. Река, Москву, мосты. В общем... В общем, сегодня мы поем частушки. На сцену, пожалуйста. Ох, задорная старушка пропоет нам частушки. Все частушки. Все не надо. Я что, моя? Есть эта подставочка. Не надо, ей не надо. Даже не знаю, какой. Ну, а сколько? Вы нам пели, вот там и без бумажки. Вы положите свои бумажки и будьте без бумажки. У вас там много-много спрятано там где-то. На дубу сидит порога, кормит вороненочка. У какой-нибудь разини отобью меленочка. Ой, беда, беда, некуда деваться. По коленам борода лезет целоваться. Рос, рос, не дорос, маленький женился. Положили женой спать, в кровати свалился. Может, не надо? Надо, надо. Меня милый провожал, ну его, ладно. Полюбила лейтенанта, а майор мне говорит, у меня ремень широкий, в босоножке будем жить. Мчится поезд из Москвы с зелеными вагонами. Я любила с кубарями, а теперь с погонами. Я не знаю, как у вас, а у нас в Саратове 90 лет старуха гуляет с ребятами. Это не буду, наверное. Надежда Ильинична, пойдем. Жирная давайте. Чем острее, тем лучше. Ну, совершеннолетние, ну, что тут поэта? Да. Между небом и землей. Да, между... Вот так рождается минута славы. Между небом и землей поросеночек висит. Он Он коротеньким хвостом к небу прилип. Расшипелся. В общем, надо. Ох, ох, не дай бог, кого я любила, по морозу босиком в вилом уходила. Много снега навалило, под колено вязнешь. Ты скажи, скажи, Глафира, любишь или дразнишь? Выйду в поле одна, не теряюсь. За троих мужиков управляюсь. Приходите свататься, я не стану прятаться. Я невеста неплоха, подбирайте жениха. Ой, даже не знаю. А, Рос... Нет. Меня мама голиком, голиком, не ходи со стариком. Истрепала весь голик, а мне нравится старик. Рос-рос, не дорос, маленький женился. Положили женой спать, в кровати свалился. Полюбила лейтенанта, я уже спела. Да, вы уже пели. Потом были другая. Я не знаю, как у вас, а у нас в Саратове уже тоже. Регина, ну все. Девочки, девчонки, какая у вас
20, 20 пальчиков любить, отец спекуляция. Через речку выстрою, я мосточек выстрою. Ходи мины, ходи мой, ходи летом и зимой. Как за речкой будто за тулайкою, провожал меня милый с балалайкою. А как за речкою да за долинкою, провожал меня милый с мандалинкою. А как за речкою да за березкою, провожал меня милый с папироскою. И умела бы гадать, вышла б замуж за цыгана, о, какая благодать! Ой, сыпь, Семеновна, подсыпай, Семеновна, не в тебя ли, Семеновна, юбка клёш зеленая. Эх, юбка моя в четыре валана, хочу новая ночую, хочу я вана. Эх, лопнет нога, не жалей сапога, папа новый сошьет и вот эти подошел. Ой, вы не топайте ботинки, я сама потопаю. А неужели на ботинки я не заработаю? У Егорки дом на горке целый день огонь горит. У Егорки жена немка по-немецки говорит. Забыл, под гору подкинул. Я ты меня лето любил, а на зиму кинул. Сергина. Спасибо. Еще раз. Спасибо. Великое дело, баня сгорела, города горят. Ничего не говорят. Thank you.
поэтому все запечатлено. Вот, пожалуйста, это тебе на память. По деревне мы идем, всем подарки раздаем. Кому сына, кому дочь, что мы хотим. Сегодня.
больше ли я? Я стояла на мосту, вижу Дроля за версту. Он идет по улице, с Региной целуется. Может, она хороша, может, да красавица, но что милого уводит, это мне не нравится. Великолепное исполнение, видели, да? Как умеем. Энергия, движение, авторские частушки. Авторские частушки. Мы ехали сюда, чтобы поделиться, поднять настроение и себе наверняка, но главное аудитории. Спасибо вам большое. Какая хозяйка без фартука? Значит, и хозяйка ансамбля должна быть тоже с фартуком.